Во времена британского правления в Индии один английский офицер, выучивший местный язык, часто гулял по деревням и общался с местными жителями. Однажды он услышал, как мусульманский ученый говорил людям: «Эта вселенная была создана Аллахом». Англичанин перебил и сказал: «Нет, она возникла сама по себе». Ученый спокойно ответил: «Если у тебя есть доказательства, представь его завтра в 11:00 перед всеми». Англичанин согласился. «Хорошо, встретимся здесь. Объяви об этом, пусть все придут». На следующий день собралась толпа. Англичанин пришел вовремя, но ученого не было. Прошло время. 11, потом 12, потом 13 часов. Наконец, около 13:30 ученый пришел быстрым шагом. Англичанин насмешливо сказал: «Если у тебя нет аргументов, зачем ты собрал всех?» Ученый с улыбкой ответил: «Я вышел вовремя, но мне пришлось пересечь реку. Из-за сильного дождя не было лодок. Вдруг налетел сильный ветер. Дерево упало, разбилось на доски. Доски сами собрались, появились гвозди, и образовалась лодка. На ней я и прибыл». Англичанин громко рассмеялся. «Это абсурд. Лодка не может сама собраться». Ученый сказал серьезно: «Если ты не веришь, что простая лодка может возникнуть сама, то как ты можешь верить, что вся эта сложная вселенная появилась без Творца?» Англичанин замолчал. Затем опустился к ногам ученого и сказал: «Сегодня я узнал истину, я принимаю ислам».